Добрый день, друзья! Сегодня своего рода эксперимент. Хочу приготовить стейк из говядины, стейк рибай. Я его пробовал в ресторанах, ну и подумал, почему бы не приготовить в домашних условиях. В принципе, такого ничего нету. Рибай это, проще говоря, говяжий антрикот. Это кусок от спины до ребер. Вот так вот он выглядит. Вот это рибай. Можно купить готовый стейк, они продаются прям в замороженном виде, в охлажденном виде, он так и называется, стейк рибай, можно купить стейк стриплоин, их там куча разновидностей. Я специально взял просто антрикот говяжий обычный, посмотрел, чтобы он был жирненький, с прожилками, то есть как бы, ну, мраморность в нем присутствовала. И хочу попробовать, что получится из него. То есть это не специальные откормки, бычок, который идет специально на стейке. Это просто обычный кусок говядины. Попробуем, что из него получилось. Так, для начала нужно его подготовить. Нужно дать ему отдохнуть. Он был охлажденный. Нужно дать ему полежать при комнатной температуре, чтобы он как бы сравнялся с комнатной температурой. Ну, минут 40. Заправка для него очень простая. Это перец. Сразу мы положим его так на тарелку. Отбивать его ни в коем случае не надо. Говорят, это теряет соки, теряет свою структуру. Просто мы даем ему отдохнуть. Перчим. Натрем вот так вот. Солить ни в коем случае не надо, солится стейк только после приготовления, уже при употреблении в пищу. И смажем его оливковым маслом. Вот в таком виде дадим ему настояться минут 40-час. Он отдохнет, наберется комнатной температуры, потом приступим к жарке. А пока мы подготовим гарнир. Гарнир к нему может использоваться, там, например, картошка фри, всевозможные овощные. Мы сделаем простой, просто печеные овощи. Это будет у нас кабачок, перец и помидор. Это классика жанра, так сказать. Используем половинку перца. То есть мы готовим на один раз. Как бы кабачок хорошо уходит, перчик на любителя. Делаем следующим образом. Доставим вот тут в жаровню. Еще отрежем. Вот так. Все это выложим сюда, в жаровеньку. Сюда же помидорку.
что здесь сделаем? Поперчим. Посолим овощи сразу. Выдавим чесночка. Вот, я люблю побольше. 5 зубочков. Все это замешаем. Перемешаем соль, перец, чеснок, чтобы распределилось поравномерней. Вот. Вот в таком виде овощи отправим в духовку. Духовку на 250 градусов. Так как мясо у нас жарится всего по 3 минуты с каждой стороны, потом будет отдыхать минуты 4, это получается у нас где-то минут 10-12 будет готовиться мясо. Духовку разогреваем и минут за 20 поставим овощи. Больше не надо, потому что овощи не надо запекать до размягшего состояния, надо, чтобы они были такие в полуготовом состоянии. Это вот будет сам то гарнир к вот этому стейку. Вот. Ну пока подождем, пусть нагревается духовка, пусть отдыхает наше мясо. До окончательного, так сказать, до готового состояния мяса у нас минут 25. Поставим овощи в духовку. Духовка разогрета у нас на 250 градусов. А мясо пусть продолжает отдыхать. Вот оно в таком состоянии у нас отдыхает. Внесем небольшие коррективы в наше приготовление. Мы хотим добиться прожарки медиум. Это средняя прожарка, то есть когда внутри останется немножко мяса с кровью. Там, по-моему, 5 видов прожарки, я их все не запомнил. Естественно, я это все смотрю в интернете. Как бы, чтобы добиться нам прожарки медиум, мы обжарим наш стейк с каждой стороны по 1,5 минуты. И потом на 7 минут отправим в духовку при 180 градусах. Говорят, это получится прожарка медиум. Ну, посмотрим, как это будет выглядеть на самом деле. То есть включаем сковородку на максимальный огонь, разогреваем до максимального состояния. Вот так вот выглядит у нас отдохнувший стейк. Маслице с него стекло. Прекрасно, вообще прекрасно выглядит. И запах у него. Это свежая телятина. Так, сковорода у нас нагрелась. Приступаем к жарке. 1,5 минуты. Засекаем вот. Сейчас до 12 дойдет, чтобы быть потом точно. 1,5 минуты с каждой стороны. Все, погнали. Смотрим на часы. Ну и на мясо. Вот так это выглядит. Так, вот время у нас подходит. Четко переворачиваем. Еще 1,5 минуты. Вот так выглядит стейк после того, как его пожарили 1,5 минуты.
минуты, и теперь на 7 минут в духовку при 180 градусах. Ждем 7 минут. Итак, 7 минут прошло, достаем мясо. Вот в таком виде получается мясо. Теперь нужно дать ему 4 минуты постоять, отдохнуть, чтобы тепло равномерно распределилось по всему мясу. И тем временем мы подготовим к нему тарелку. Оказывается, стейк подается в горячей тарелке. Мы ее разогреем просто в микроволновке. Ну и вытащим овощи. Можно приступать к подаче. То есть мы подаем овощи. Не обязательно все, в зависимости от количества участников. Очень вкусно стейки идут с кисло-сладкими соусами. Например, клюквенный, брусничный, там какой угодно. Я вот буду использовать гранатовый соус нушарак. Или нушара. Короче, гранатовый соус. Итак, тарелка у нас прогревается. Как раз я ее ставил на 4 минуты. Сейчас она дойдет. И будем пробовать наше мясо. Итак, прошло 4 минуты. Мясо наше отдохнуло. Берем стейк на тарелочку. Ну и смотрим. Вот так это выглядит. Прожарка медиум, средняя прожарка. Сейчас попробуем, так ли это на самом деле. О, да. Ну вот что у нас получилось, друзья. Мясо прожарено по краям, большей частью, в середине с кровинкой. Это то, что мы хотели добиться. Оказывается, в домашних условиях можно приготовить прекрасный стейк, рибай. Сейчас попробуем на вкус. На запах обалденно. Это именно то, что я пробовал в ресторане. Сочность, вкус, запах один в один. Так что покупайте обычную говядину, готовьте по рецепту. В любом интернете, там в любых куча рецептов вы найдете. Прекраснейшее нежное мясо. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, делайте комментарии. Приготовим еще много всего вкусного. До свидания.